Всем, дорогие родители, недавно одному черту сказал, что я его мать ебал. Сегодня я расскажу вам о своей коллекции магнитов на холодильнике. И да, у меня тут мышь повесилась, ведь зарплату мне не платит. Что странно, я же уже полгода не хожу на работу. Вот вам график баланса моей карточки, если не верите. Итак, перейдем к первому магнитику. А ой, это крестик мой случайно тут оставил. Вот магнитик. Как видите, он достаточно неплохо сохранился для своего времени. Даже цвета остались. Вот черный есть желтый, белый еще снизу. Ладно, с этим все понятно, давайте. Ой, мама кушать зовет, мне пора. Ладно, наебал.